сука, идиот. А он куда встрял-то? Хуй его знает. Блокировки включи, блядь, да едь потихоньку. Объезжай, Может, он не знает, что такое блокировка? Мететь, мететь. Ну, минуты хватит, я думаю, да, записи. И что, он куда пятится-то? Пускай вышкрябывается. Он, походу, и не хочет ехать или что? Не знаю, понижайки, врубайся и доедь спокойно.